Но сейчас немножко о Боинге, потому что это в малазийском Боинге, это новость этой недели, она очень громкая. В четверг, 8 октября, группа экспертов и журналистов из разных стран под названием Bellingcat, которая занимается расследованиями, опубликовала отчет о том, как 17 июля в небе над Донбассом был сбит малазийский Боинг. Погибли, как вы помните, 298 человек. Несколько слов о группе Bellingcat. Группа основана человеком по фамилии Хиггинс, бывшим бухгалтером из английского города Лестер. Эксперты и журналисты Bellingcat занимаются расследованием событий, которые обычно власти или бизнес стараются скрыть. Например, поставки оружия исламистам или бомбардировки мирного населения в Сирии. Белинкат проводит свои расследования исключительно по материалам из открытых источников. Это очень важно подчеркнуть. Из открытых источников. У них нет секретной службы или кого-то, кто мог бы им дать материалы, которые не публиковались. Значит, это пресса, интернет, социальные сети. Сопоставляя самые разрозненные данные, анализируя тысячи, иногда десятки тысяч источников, эксперты формируют картину случившегося. Итак, выводы, к которым пришли эксперты Беллин Кей... Кейт, можно заключить следующее. 17 июля 2014 года ракетную установку Бук из российской 53-й зенитно-ракетной бригады, базирующейся под Курском, провезли по маршруту Донецк-снежная. Затем она была сгружена с трейлера и доехала уже своим ходом до поля к югу от Снежного, где примерно в 16.20 вечера запустила ракету «Земля-воздух», сбившую рейс малазийских авиалиний над Украиной. Утром 18 июля, то есть на следующий день, не сразу, а утром 18 июля ракетную установку «Бук» провезли по Луганску и далее через границу с Украиной. Мы связались с одним из аналитиков команды Беллинкят Эриком Толлером. Он находится в Соединенных Штатах, в Северной Каролине. Вот. Эрик, здравствуйте. Вот, расскажите нам, пожалуйста, вот, ну, по меньшей мере некоторые детали, которые, знаете, отчет он большой, а, не все его читали. Вот, расскажите немножко о деталях о том, как шло ваше расследование. Да. Здравствуйте. Спасибо за приглашение. И извините, я очень-очень плохо говорю по-русски, но терпите меня. Um, ну, я, хочу, я, хотел говорить чуть-чуть uh, о буке um, из России. Ну, um, Во-первых, um, я хотел говорить, uh, когда первое место, первое место, в Украине, где мой видел бук, был в Донецке, утром в день трагедии. Um, это, uh, было, это, фото было снято в Донецке утром, в день трагедии, как я сказал. И это фото снято журналистом французского таблоида Paris Match. На этой фото мы видим детали на борту машины. Видите, как, например, краска цифры и разные белые метки и так далее. Но мы знаем, что это российский бук. Попозже я скажу э, вам, пок э, почему мы так э, думаем. И потом после э, Донецка бук э, через два часа или два часа Бук привезли в Турецию. В Турец. На этой фото на этой фото мы видим, как э, повезли бук на восток в Снежное от э, Донецка. И а, следующим утром видео было снято в Луганске. И а, в этом видео мы видим, как повезли бог через Луганск на восток, направляется в сторону России. И мы, а, сделал, а, мы сделали а, карту, а, где мы видим разные местоположения положения в день трагедии. Но ну, вот видите, а, сл а, налево, слева мы видим а, в Донецке. И uh, в Зугрессе, в Турезе, в, в Снежном и, наконец, в Луганске. И после этого мы не знаем, где он. Ну, в России, но мы не знаем, где в России. Uh, наверное, наверное uh, недалеко от uh, российского города Донецк. Не украинский Донецк, а российский Донецк. Да? И uh, мы, uh, мы собрали пруфы uh, и доказ доказательства этого etova booka i socialnych sietek i socialnych siecie. Social no, вот widzicie, kolona PTTC Atreat Brigade, Snita, Zenitna Rakietnaya Brigada, um pressy. I my widzimy różne screen-shoty kolony um tej brigady, pervaziashe book, z pomocą którego zbili, zbili i 17

в Твиттере и так далее. Да? И наше главное открытие ⁇ это что Бук, который сбил Боинг, привезли в Украину с территории России. 53-я ракетная бригада Российской Федерации из Курска провезла Бук от города Курск 23 июня до города Миллерова, недалеко от российского города Донецка, на границе с Украиной. A uh, uh, book přišel tam 25. června. Čerze tři týdny, je samý book byl na východě Ukrajiny, v několika kilometrech od místa pádu Boeinga. Nám se najít ten book s pomocí sociálních sítí, v kontaktu YouTube, Instagramu. Okrytí je daně, a Okrytí je zdroje. Um, и мы нашли 16 видеороликов, где мы видим, как эта российская э, бригада везет российский бук по дороге и к границе. И вот видите здесь, э, это э, бук номер 3x2. Мы называем это 3x2, потому что средняя цифра не видна. Да? Мы видим 3 и не знаю, и 2. И средняя цифра может быть один, два, четыре, мы не знаем. Но его привезла российская а, ракетная бригада к границе. Это бук. И мы думаем, что это тот же самый бук, который был в Украине. Да? Да? Вопросы? Да. Хорошо. И а, потом отметки и детали а, на борту российского бука номер 3X2 совпадают с так, да, вот это видео, я, я подожду. Но вы видите, что этот Бог это в Донецке, и это в России. Вот в Донецке и э, в России. Вот это тот же самый Бог. Все детали, ну, даже очень-очень-очень-очень мелкие детали, они все совпадают. Эти буквы, они одинаковые.

защиты гусеницы разных буков. Ну, например, ну, вы видите здесь, ну, где фото? Ну, вот, видите, эм, защита гусеницы, э, над гусеницей в буке, ну, повреждение изменяется. Да? Но в этом буке, э, вверху, это, э, в, это в России, и э, внизу, это э, в Украине. И видите, как э, защиты гусеницы, они одинаковые, да, это как мы думаем, что это как отпечатки пальцев, э, защит, э, защит э, гусеницы, да, и это значит, что эти буквы одинаковые, и буквы, который сбил боинг э, в Украине, он, э, он, э, его пр, происхождение э, про это в России. И все, спасибо. Эрик, э, Эрик а вот э, в отчете и во многих статьях, которые были в западной, в западной печати на эту тему, вы установили личности людей, которые управляли Буком? Mm, да и нет, да нет. <laughs> мы, мы знаем, кто э, в этой бригаде, да, 53-й бригада, мы знаем, кто... Um, кто был uh, в, uh, в Грузовике, Грузовиках. Мы, мы, мы знаем, кто был, uh, кто был uh, в Колонии, uh, когда um, был привезли uh, к границе. Но мы не знаем, кто был в Украине. Мы, мы знаем, кто был в России, но мы не знаем, кто uh, кто привезли uh, через границу. Это мы не знаем. Но мы знаем, кто был uh, в Колонии, uh, где был. Эрик, а вот скажите, те международные расследования, которые ведутся, в частности, прокуратурой Голландии, они смогут установить больше, чем вы, потому что у них другие источники? Да, мы думаем, да. Мы, эм, мы передали все, всю информацию голландцам да, к исследованию. Но эм, у них разные методы, чем, чем мы. Они могут эм, ну, эм, сделать... Допросы они, э, они могут э, говорить свидетелями и э, русскими, э, российскими солдатами. Мы не можем. Но они можем. Они могут. И э, мы передали всю информацию им, и мы не надеемся, что они э, ну, им э, им успехи. Да? Вот Скажите, Эрик, вот информация, которую предоставляет Министерство обороны России... Очень сильно отличается от вашей. Да, очень сильно. четыре дня после трагедии они провели часов часовой брифинг русской минобороны. Да? мы знаем, что главные явления на брифинге были ложные, потому что. Ну, например, эм, самое главное и самое очевидное. Эм, они сказали, что, на, эм, что видео, где видим бук э, с тремя ракетами в Луганске, и, ну, вместе обычных четырех, потому что один, э, одну ракету, ракету э, его нет, э, было снято в Красноармейске. Э, э, это под контролем, э, под контролем, Украины, да? Но это, ну, это не в Красноармейске. Российская Минобороны они сказали, что да, это в, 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 в украинской территории, это не под контролем, контролем сепаратистов, но это это ложь. Нет, это в Луганске. Это совсем в Луганске. Вы ви видите, как на билборде они э, сказали, что там есть адрес в Красноармейске. Да? Но вы видите э, э, вверх э, да, э, вторая фотография, но этого, этого текста нет на билборде. Это был Photoshop, да, Город Красноармейск, улица и так далее. Этого есть, а что, нет. Они внедрили туда вот эту, этот, этот плакат или как? Да, да, да. Мы, ну, я сам там не был, но мы нашли местных жителей, жителей которые там были. И, они фотограф... и билборд фотографировался, да? и мы получили Фотографии, uh, фото. Есть вопросы к Эрику? Нет, ну нам в общем картина ясная. Спасибо. Да, спасибо. Спасибо спасибо, Эрик Толлер.